Всем привет! Так что начинаю свой очередной видос. Все как помнят, я до этого говорил, что еду, забирать буду сейчас Олега. Поедем, он с отпуска выходит, поедем сейчас с ним. Бля, нет, это не корона брал, кашель, просто так. Поедем наверх, короче, на Норвегию. Поедет нас 5 человек, я, Саня, Олег, Серега. Ну и там еще пару немцев, так что будем снимать, посмотрим, что будет такого этого, засниму, завтра будем выгружаться, чем будем на фирме заниматься, все, соответственно, буду снимать, показывать, мне тем более надо, не знаю, если зеркало пришло, зеркало надо уже поменять, 4 колеса нарезать задние, потому что еще месяц-два еще надо будет на этой машине ездить, пока новые придут, поэтому надо будет, ну, нафиг надо, чтобы если что вздрючили за колеса, поэтому как-то так. Что, Олега пока нету, вроде бы сейчас надо будет зякнуть, где он, на заправке встал, не видно Олега. Посмотрим, чем все будем заниматься, соответственно, все буду снимать, все показывать. Будет нормальная погода, может, и порыбалим, но это будет потом, соответственно, будем потом дальше туда это все снимать. Все, ждем Олега. Забрал карапуза нахуй на работу, блядь. Говорит, еду на работу, хоть отдохну нахрен. Дома припахали бедного, блядь. Сколько ты дома был? Месяц? Больше? Полтора месяца? В смысле 4? А, тут неделю лишнюю сидел. За месяц бедного пацана ушатали, он аж похудел, я смотрю нахуй. А, блядь. Все, едем мы на Кололяйн, блядь. А там еще 3 ждут. Поворачиваем, посмотрим. Тебе телефон звонит, диджей Алекс здесь стоит. А вот, опа, Миха, ЛРН стоит. А машин немного. Сниму, это довольная физиономия идет, блядь. Здорово, лысый. А как дела? А что вы так поздно? А что такой лысый диджей? Я что хотел у тебя спросить? Такой же, как и ты. Все довольны. Ладно, идем оформляться. И потом будем, соответственно, все снимать. Олег погасунку собирает. Заехали, короче, уже стоим перед кораблем. Впереди опа Михи. Сзади Серега, Саня. А другой Санек наш уже заехал в корабле стоит. Все, сейчас заезжаем, загружаемся и начинаем отдыхать. Вернее, работать. Вижу. Что, закупились мы так скромненько. Пиво чуть-чуть с собой, то все. Такой у меня видон с окна. О, блядь, портмана еще лежит. Сейчас пойду покажу, что там пацаны делают. И все, на сегодня съемку закончим. Продолжим завтра. Поехали мы в Норвегию, короче. Еще стоим в корабле. Вон наркоманы, блядь, даже дотерпеть до выхода не могут, нахрен. Стоят, курят в проходе. Сдам я вас сейчас нахрен. Первая сигарета, ага. Стоит в самом переди. Ну что, мы заправились, выезжаем с заправки. И вот хотел бы показать вот это вот хамство, блядь. Сидит человек вот справа. Посмотрите на его руки, нахрен, чем он занят. Не пьянство ради здоровья для... Да, и он, орешки у него. Я худею, блядь. Я вот, как белочка. Вот работяга, блядь. Ладно, едем, работаем, едем, выгружаемся на первую выгрузку.
На втором едет тракторист Александр. Пахарь. Диджей! Смайл! Смайл! О, Саня поехал. Давай, давай! Very good, very good. Alles gut. Все, собираем трейлер, готово, пустой. Приехали в Верштадт. Диджей Алекс. Начинаем сейчас менять, будем мои колеса. Нарезать не будем, будем менять. Это скорость. Ну, только в обратную сторону, Саня. То же самое, только в обратную. И все. Фронт работы, поменяем сейчас Сане колеса. Саня еще... А, тебе тоже на колеса? Сейчас, подожди. Мне ничего не надо. А, тебе ничего не надо? Олегу. Олегу еще надо передний поменять. И зеркало вот уже стоит. Смотри, вот зеркало мое. Вот. Только оно, он говорит, не крашеное. Может быть... Да, он говорит, может быть, ну, эти твои оставить капы, блядь. Только этот внутренний поменять. У тебя пластик сломан. Внутри. Ну, а когда полностью корпус поменять. Значит, надо красить ее. Значит, нехрен тогда ее... Сейчас тогда покрасить ее надо будет. Еще она. Ладно, меняем колеса. Сейчас покажу, какие будем ставить. Почему меняем? Сейчас они ответят. Почему меняем? Потому что надо, опять Скания сказали, еще раз. Будет дольше длиться, пока машины придут. Короче, к вайнах там только. Проблема у них сейчас со штуэргеретами какими-то, то ли что-то какая-то херня. Поэтому ставим сейчас новые колеса. Покажу, какие. Такие же самые, как эти. Но нулевые. Покажу, как они выглядят. И... ну когда вот эта машина будет продаваться, соответственно, новые придут. Эти колеса поставим обратно. Сейчас я покажу. Они лысые, бля, как на Формулу-1. Хорошо, что меня менты не остановили. Это внутренние баллоны. И это постоянно, когда тормозишь ретардер, внутренний баллон так жирает. Кто знает, почему такая фигня, напишите, скажите, почему. Два колеса рядом стоят, но жирает внутренняя сильнее, если тормозишь много ретардов. Вот как видно, сняли это с этой стороны тоже. И как видно, здесь внутренняя тоже конкретно, чем вот это вот наружнее. Поэтому это, говорю, кто знает почему так, отписываемся. Я знаю. Почему? Сейчас расскажу. Смотри, когда ты ретардер тормозишь, да? Вот смотри, представь колеса. Когда ретардер тормозит, это же она мостом, карданом тормозит, да? Он и сыгрывает на подушках, и колеса у тебя вот так вот. Ну, если слева и право, да, они вот так вот вовнутрь хуяли. Вот так вот. Ну, а почему тогда те, они же на одной оси находятся? Потому что в этой маленький радиус, в этой большой радиус. Найн, смотри, если вот так, тогда вот это вот, как ты говоришь, тогда жрало. Значит, они наружу идут, наоборот. Или наружу, да, скорее всего наружу, вот так вот они идут. Это они болтаются на этих... Давайте, кто Саня согласен, пишем, кто нет, пишем, почему нет. Ну, это из-за этого, на жесткой рессоре, блядь. Олег, когда пиво выпьем, потом пойдешь. Сейчас мы, короче, притащим. А да, говорю, попил это, потом пойдешь. Сейчас мы, короче, привезем новые, и потом покажу. И покажу, как выглядят новые. Такие же, ну как, модель такая же самая, вот как вот эти вот. Это новая модель от Michelin. Один год я их, ну, нет, 2 сезона. 1,5 года, короче, я на них ездил. Им звездец. Они, правда, съезжаются махом. Быстро, очень мягкие. Но и, соответственно, очень хорошие. По снегу, по гололеду на них ездить просто милое дело. Ладно, сейчас покажу, как они выглядят новые. Вот эта резина. Это зимняя. А вот эти протекторы, блядь, они такие вот и должны быть нахрен. Да, она как присасывается, блядь. Это я в прошлом году на них ездил. Вот такая вот Michelin резина. Нулевый такой протектор. И говорю, вот это вот. Мягкая, она быстро изнашивается. Да, только она быстро, да, быстро изнашивается, но она офигенно. Зимой ездить на ней просто кайф. Цепи не одевал, да? На нее долг Швейцарии.
В этом году в Швейцарии мне пришлось, потому что очень много снега было. Облазон, снег. Потому что там холодно не было, блядь. Да. А если по морозу? Что, как видно, залез я под прицеп. Заодно покажу. Прицеп офигенно еще все. Как новое, 3 года ему всего. Да, грязь вон висит, а сюда хрен залезешь помыть. На мойку в Германии заехать. Так, почему я сюда залез? Потому что у меня высота трейлера впереди от пола 1,05 м, сзади 80 с копейками. Поэтому из положения еще буду поднимать. Это делается вот этим вот. Вот они прикручены. Ослабляешь здесь гайку и, соответственно, ее можешь поднимать и выпускать. И потом фиксируешь. И получается, выставляешь таким макаром свое ездовое положение. Кто не знал, будет знать. А кто знал, офигенно. Все, давай. Короче, я выставляю высоту. Почему я это делаю? Потому что зад сильно низко, соответственно, выше впереди высота. И эти пару сантиметров мне надо все-таки зад поднять. Будет оно лучше. Это раз. Во-вторых, бывает где-то и проезжаешь, еще и приходится трейлер поднимать, чтобы бампер не оторвать нахрен. Ладно, делаю. Всем привет. Ну что, начинаем свой опять рабочий день. Выезжаю сейчас с фирмы, еду на загрузку. И сразу понимаю, что опять нахрен забыл смазать сиденье, блин. Как она задрала, уже скрипит. Но придется, значит, в следующий раз этим заниматься. Вчера сильно ничего не делали. Как видно было, поменяли Саня колеса. Саня потом еще поменял Олегу впереди колеса, пока Олег кушать готовил. Поднял прицеп свой чуть-чуть на, как он показывал, на сколько я поднял его, на 7 сантиметров, по-моему. Сзади поднял. Что еще? Все, мне кажется, больше ничего не делал. Надо было зеркало еще делать, но уже не было, если честно сказать, желания. В следующий раз надо будет сделать зеркало мне левое. Новое там уже лежит, но оно не крашеное. Поэтому я возьму только с него внутренности. Даже зеркала не буду, сами стекла брать не буду. Возьму просто внутренности, за счет чего оно все держится и стабильное. И поменяю в следующий раз, на следующей неделе. Поэтому в этот раз ничего не делал. Еду грузиться сейчас, в принципе, как и всегда, в последнее время. Франция, у меня первая будет разгрузка в Германии, около Хальброна. Потом Франция здесь рядом с границей, около Страсбурга, Мольсайм город. И потом Клюзес. Клюзес это там уже в уголку, как я уже туда ездил пару раз снимал. Это граница, рядом с границей Швейцарии с Италией, во Франции, короче, да. Как-то так, сейчас едем грузиться. Погода более-менее, машины чистые останутся, что не зря вчера помыли. В принципе, мы все время моем, но сегодня хоть не обидно, что хоть не зря, что все равно уедешь на чистой машине. Машина, поменял колеса, машина выше стала, вчера замерили 4,06, у меня впереди высота с трейлером. Нормально. Загрузится, все равно она чуть-чуть осядет, поэтому будет где-то, пускай, 4,04, вот так вот, нормально все, высота пойдет. В толеранции, как говорится. Ну и посмотрим сейчас, как она будет бежать. Соответственно, она уже чуть-чуть быстрее будет. У меня была резина, не новая, когда стояла, где-то она 90-91 бегала. Сейчас посмотрим, как сегодня будет. Может быть, получится еще в понедельник сразу выгрузиться, все нахрен. Да, не, все не выгружу, но доеду до последней выгрузки. Во вторник утром буду выгружаться. Все, едем, снимаем, показываем. Сейчас грузимся все на корабль сегодня и будем отдыхать. Так что едем, грузимся. Так, ну что, я загрузил всех. Как всех, мне еще одна загрузка осталась. Я на заводе уже загрузился. Сейчас заеду, быстренько узнаю. Поставили новый шильд. Сколько я еду, показываю. Заеду сейчас, попробую, узнаю, бумаги готовы, нет, сразу еще заберу. И поеду, там у меня около Тоттена еще одна загрузка. Сейчас там должен стоять еще Саня, грузиться. И
Поеду, короче, туда. Там загружаюсь, и я готовский на сегодня. И потом, соответственно, едем на корабль. Сейчас заодно посмотрим, как здесь Саня справился со своей первой загрузкой. У него в одном месте грузится, но для 2 кундов на Германии, на Голландии. Поэтому сейчас посмотрим. Загрузился он, нет. Сразу, если загрузился, покажу ему, где бумаги забирать. Может, уже забрал, я не знаю, потому что Олег тоже там был. Поэтому едем, посмотрим и потом поедем догружаться. Что, как видно, Саня еще грузится. Не знаю, как у него там выглядит. Вон он стоит внутри, он еще весь раскрытый. Полным ростом, короче, загрузка идет у него. Ладно, иду за бумагами. А, вон там Олег, значит, Олег ему помогает, значит, в ажуре. Пойду я быстренько, значит, за бумагами и поехал дальше грузиться. Потому что Олегу грузиться не надо, он был гружен, он просто груженный трейлер забрал, в этот раз с другим едет. Так что время у него есть, а я поехал туда дальше грузиться. Приезжаю к последней загрузке своей, тоже я уже там пару раз снимал. Сейчас там быстренько загрузимся, надеюсь, все готово. Сейчас посмотрим. Саня должен быть уже там, он ездил сегодня с утра, менял тормоза, по-моему, или что-то такое. А куда он на штаблере сваливает? А ну обратно, зараза. Грузиться едем. Сейчас посмотрим, Саня там уже или нет. Алюминиевые профили аж на улице нахрен лежат, бля. Лагеря полные, многие в отпусках. О, Сани нету нафиг. Надо еще позвонить. Был он уже здесь, не был, блин. Ладно, что, выхожу, сейчас открываюсь и начинаем грузиться. Ну что, все, открыл я сторону, как видно. Теперь будем стоять ждать, потому что он говорит, груз не готовый. Пипец, поехал сейчас узнавать. А я пока замерю трейлер, что-то у меня такое ощущение, что сзади все-таки чуть-чуть выше сейчас, чем спереди. Сейчас посмотрим. Но опять же, когда ленивец отпускается, тоже зад оседает. Сейчас замеряем, может быть, все-таки так и оставлю. Что у меня спереди 99,5, как видно вон. А сзади 94. По идее нормально нахрен. Оставлю так. Так нормально, чтобы бампер чуть повыше, а то, блядь, раньше сильно низко висел, блядь, цеплял постоянно. Ладно, ждем, что он скажет, сколько будет это. Ну и ждем, соответственно, Санька, он тоже скоро должен приехать. Прогуляться, вон, смотрю, здесь везде вот такие детали валяются, вот, короче, что вот как раз они делают с алюминия. И вот, чтоб не думали, что я его сам кинул или еще что-нибудь. Вот они тоже, сколько их валяется. Детали их. Вон соседняя фирма рядом, мы здесь тоже грузим газ, фляжи, этот, газовые баллоны. Возим их везде. А это вот сейчас стоят на улице, вон сколько много палет. Это для автобусов газовые баллоны, ну типа, ну как, которые автобусы на газу ездят, вот для них эти баллоны. Ладно, иду, я стою, жду загрузки, жду Саню. Саня только что звонил, он еще в Верштате стоит. Они же в Норвегии очень быстро работают, вообще офигеть. Я даже не ожидал, что так быстро они ему за 2 часа с одной стороны на одном колесе только тормоза поменяли. Скорость просто бешеная, 2 часа им надо было. Офигенно, им только на Формулу-1, блядь, работать, колеса менять с такой скоростью нахрен. Надеемся, что сейчас махом ему сделают, чтобы он еще приехал. Ему надо здесь загрузиться и на корабль поехать. Еще успеть сегодня. Ладно, ждем пока. Залетает вон диджей Алекс во двор. Что-то залетал. А теперь еле-еле заползает, видать, промахнулся. О, едет. Уже будет сейчас мне не скучно стоять. Будем стоять вдвоем, ждать свой груз. Его тоже груз не готовый. Машины охрененно чистые, блядь, после мойки. У него прицеп сзади ниже, нахрен, чем у меня сделано сейчас. У тебя трейлер сзади даже ниже, чем мой, нахрен. В смысле? Вчера вот этот выставили, он еще чуть поднялся. 94 у меня сейчас. 94. С поднятой осью, блядь. Грузим мои палеты. Благорович. Ой,
Все, загрузил. Вот так вот выглядит мой очередной груз. Закончил. Санек вон уже тоже впереди чуть догрузил. Сейчас ему начнет здесь тоже дальше грузить. Ладно, закрываемся. Старинные машины такие стоят. Блин, время нету заснять. Ну что, все, приехали мы на корабль, вовремя все успели. Сделали документы, все уже. Распечатала меня нафиг. Спросила, сколько тебе надо? Я говорю, ну 4 лифершайна. Нету. Принесла вот такую нахрен стопу бумаг, блядь. Она, короче, 4 лифершайна по 4 раза распечатала. Короче, пипец. Ладно. Заканчиваем на сегодняшний день это видео. На следующей неделе, в воскресенье, поеду дальше. Потом буду совсем другой, буду снимать уже другой видос. Поэтому это видео закончу. И начнем уже потом туда, с той стороны, другое видео. Ладно, всем хороших выходных. Хотя я уже видео это вставлю будет среди недели. Но у меня выходные сейчас. Сегодня пятница. Поэтому как-то так. Ладно, всем пока. Не забываем подписываться на канал.